Робочої поїздки у Луганську область міністр енергетики і вугільної промисловості Юрій Бойко провів нараду на двох лисичанських шахтах: Новодружинський і Привільнянський. За місяць до цієї події у Первомайську перед робочою групою міністерства під головуванням першого заступника міністра Ігоря Поповича усі директори шахт трьох об'єднань Луганського гілля Первомайського гілля і Лисичанського гілля у присутності міських голів доказували спроможність своїх колективів не залишитися осторонь великої модернізації шахтарської галузі. За висновками щодо готовності шахтарів працювати, а уряд фінансувати. Юрій Бойко виступав у Лисичанську і повідомив, що перші 35 мільйонів доларів вже отримала шахта імені Мельникова, а інші лисичанські шахти теж отримають підтримку держави. Так би мовити, передзахист програм відбувався вже за тиждень. Тоді фахівці і чиновники нарікали на дорожнечу проектів і дали тиждень на їх переробку. І ось міністр знову у Лисичанську. Цього разу вирішується доля двох так званих безперспективних шахт. Чому в останнє час так активно і взагалі таке увагання відділяється у органі отраслі з сторони перших лиць государства, президента з сторони руководства правительства? В январі цього року пройшло засідання Совета безпеки під руководством президента країни, на якому задачу сделать нашу страну энергетически независимой. Чтобы мы не ходили и не просили у кого-то скидки на газ, чтобы мы не ходили и не упрашивали каких-то энергоносителей со стороны, а мы сами добывали столько, сколько нам надо энергоносителей и обеспечивали себе энергетическую самостоятельность. Ведь если сравнить, что мы делаем, закупая газы по 400 4000 гривен, то нам гораздо выгоднее, и это показывает несложные расчеты, вкладывать деньги, развивать свою промышленность угольную и э, использовать уголь как энергоноситель и не отдавать деньги своей страны в чужую. Пусть даже братство нам растет. Мы провели после этого эксперимент. Мы с марта остановили все станции, которые производили электрическую энергию, на газ. И перевели полностью выработку электроэнергии только на уголь. Вот до сегодняшнего дня, до момента, когда мы с вами говорим, в стране не работает ни одна газовая станция. Что это нам дало? Вот показало это ли. Это нам дало экономию примерно 2 миллиардов. за уголь в тех объемах, в которых мы его используем сейчас. То есть это очень большие деньги, и часть из этих денег мы а, внесли изменения в бюджет, в том числе и сегодня вносили. Мы часть этих денег направили на финансирование угольного. В первую очередь, конечно, мы направляли деньги на те предприятия, которые давали быструю отдачу и которые позволили резко увеличить добычу угля и, ну, естественно, мы направляли деньги на повышение заработной платы, на социальные вещи, но финансировали, в первую очередь, производство права. Это привело к тому, что у нас выросла добыча угля в стране, даже стало избыток его, и мы приняли решение построить несколько заводов, два из них в Луанской области, по газификации угля, перевода угля в газ и подачи этого газа потом на северо Говоря, мы переводим Северодонецкую ТЭС с газа на уголь. Это то, что касается непосредственно вашего региона, поскольку вот те 600 тысяч тонн угля, которые ей будут нужны, она будет потреблять у вас. Поэтому сегодня уже дошло, дошло дело до вас. И как э, полагается, мы получаем ваше финансирование. А вы должны быть готовы ответить увеличением, ну, собственно, возобновлением работы шахт, поскольку те структуры, которые, которые, которые сегодня конечно, нельзя считать э, полноценной производственной. Поэтому очень важно, чтобы мы сегодня приняли те параметры и направления, которые отработали ваши специалисты. Мы как министерство обязуемся дать деньги их. А от вас потребуется отдача в виде выполнения производственных планов и показателей, которые вам будут доведены. Конечная цель всего это создание полноценной шахты, которая будет добывать угля столько, чтобы его себестоимость соответствовала сегодняшним рыночным параметрам. Это примерно 600 гривен сегодня стоит для у нас на рынке страны. Ваша себестоимость около 5000 конечно, понятны причины. Я вас в этом не обвиняю, не говорю, что вы тут что-то неправильно делали. Мы сегодня саму должны вам создать условия и дальше уже спрашивать у вас за добычу и за увеличение и за увеличение вы. Вот вкратце то, что мы планируем делать. Поэтому ни одна шахта не будет закрыта. Я уже говорил об этом в Первомайске. И не потому, что это так, решение какое-то такое эмоциональное. Просто потому, что иначе нам придется платить по 4000 гривен за газ. А мы к этому не готовы. Нам лучше кормить своих, оставлять здесь рабочие места и давать возможность людям работать, налоги здесь платить и обеспечить работу предприятий. Собственно говоря, чем мы занимаемся? За два года не закрыта ни одна шахта и идет постепенное наращивание добычи по всем направлениям.

То есть мы могли просто остаться без трудового коллектива, без каждого потенциала и, в принципе, могли иметь точно такие запрошенные поступки, которые есть сегодня в других городах, в Ивановской области, в том числе и Донецке. И вот мы этого допустить не имеем права. И самое главное спасибо трудовому коллективу за ваше терпение, за то, что вы верите сегодня в собственные силы за то, что вы сегодня верите и команде города, которая вас поддерживает. Ну а самое главное, что нам нести на этих его эти которые сегодня оставили все. Энергетическую безопасность в целом нашей страны. Вы все услышали, что у нас идет развитие угольной отрасли и формирование складов на текстах. Мы, мы говорим сегодня о сфекации углей, впоследствии осветить, этот газ может быть использован на химических предприятиях нашего региона. А это значит говорить о том, что в дальнейшем это внутренние инвестиции этих предприятий, потому что себестоимость продукции э, газа очень сильно влияет. Сегодня на выпуск, в том числе, вы знаете, живут пролетарии, стеклопластика, зря и азот. Это и компьютерский газ, это и тарифная политика, о чем мы тоже постоянно говорим, чтобы застабилизировать ситуацию. Поэтому я вас прошу, дорогие коллеги, подведите, прежде всего, министра и коллектив, который вместе с ним принимает программу. Отнеситесь к этому очень серьезно. Так как мы собирали подписи, 50 тысяч подписей за на наши трудовые коллективы, они были все приняты в с сердцем и разумом. И принято впоследствии программные действия по реализации проекта на нашей территории. И в том числе утвердили программу классификации клублей непосредственно опять-таки на нашей территории. Это значит дополнительные рабочие места. Это значит рабочие места не только на десячанском две дополнительные, это дополнительные места, места, рабочие и на строительстве заводов. Это значит и привлечение наших, опять-таки, подход. Сегодня тоже сидят, как говорится, без заказа. Вы знаете, есть спецпроект, ШСУ, строительное управление. Вот опять потенциал развития. То есть давайте вместе объединимся и сделаем наш регион успешным. Как говорит президент, сильный регион и сильная страна. давайте не подведем всю нашу вертикальную власть, которая сегодня нас поддерживает. Спасибо. У присутності колективу керівництво Привільнянської здає испыт на модернизацию. Шахта Привонятская уже много лет. Значит, э, находится в сложном на финансовом состоянии. Действующих очередных забоев на шахте нет уже около 7 лет. Значит, трудящихся на шахте 995 человек. Добыча за 9 месяцев составило 49 тысяч тонн. Себестоимость 1 тонны 7,5 тысяч рублей. Месячный год зарплаты 7,3. Такий же іспит перед міністром із захисту програми, розробленої для модернізації шахти Новодружиська, відбувся у присутності колективу підприємства. Ознайомившись з проєктом, Юрій Анатолійович задав декілька питань директорові шахти Сергію Крючкову. У вас 768 млн шахти, ви почнемо фінансувати, міропорядів, у вас кадром. Відповідаючи на питання, Сергій Вікторович запевнив, що для першого етапу основних спеціалістів достатньо. При цьому постійно приходять люди, питають про роботу, бо працювати все ж таки краще у рідному місті. А годиною раніше у брянці міністр питав про освоєння вже виділених коштів для шахт Перевомайського гілля 3200 тонн на добу. Такий обсяг видобутку вугілля вже бачиться реальною перспективою після того, як обладнання почало поступати на шахти і вирішилася низка супутніх проблем. В первую очередь, конечно, решился вопрос, конечно, благодаря министерству, решился вопрос реализации нашего угля, именно с обогатителей фабрик. И был заключен такой договор с ДТЭКом на дополнительную отгрузку нашего концентрата в объеме 15 тысяч тонн, дабы получить дополнительные средства и начать включить в работу программу стабилизации. Действительно, договор такой заключили. 3 октября уже нам поступили деньги. На счет или средств в объеме 5 миллионов по предоплате. Значит, согласовав график поставки оборудования и договора с заводами изготовителями где-то возможно было, где говорить с представителями завода. Значит, на сегодняшний день, Юрий Анатольевич, мы уже получили... Значит, по шахте Первомайской мы получили уже электровозные батареи, 4 штуки, значит, зарядное устроится сюда, это вопрос транспорта решается. На шахту Тошковского завезли 4 батареи электровозных, ленту, ленту резинотканевую в объеме 600 метров и в дальнейшем сейчас будем дальше производить завод сюда ленты, потому как там следует заменить порядка 1600 метров ленты. Необхідне обладнання поступило і на шахту Карбамід. Найближчим часом поступить на шахту Золоте реалістичність проектів відчули і безпосередні їх виконавці. Що ви пригодні в нас Богом забити його? Проєкт модернізації шахт невідривно пов'язаний із створенням комфортних умов проживання для тих, хто на них працюватиме. Населені пункти Луганщини увійшли до переліку більш як двох тисяч об'єктів, де найближчим часом буде проведена газифікація, тобто цивілізація дійде до 37% населення брянки і 14% кіровська, які дотепер обходилися без комфортного опалення. Торкнувся міністр і соціальних питань. Він доручив підготувати процедуру передачі відомчого житла шахт до комунальної власності з відповідним фінансуванням з державного бюджету. Ну, Це не буде касатися детських сайтів. Домово, тому що вся ця інфраструктура до зберігатися шахти і півнір лагеря до не функціонувати. Ми вперше в этом году. полтора раза, если мне память не изменяет, увеличили количество детей, отдыхающих в э, лагерях, в домах отдыха. И эту, и эту политику будем проводить в дальнейшем. И один из этих и один из показателей эффективности работы руководителя подразделения, шахты или объединения, будет его умение справляться и обеспечивать должный отдых своим трудящимся. Потому что мы знаем насколько тяжело труд шахтера. У меня каждое утро доклад диспетчера напоминает сводку з фронтом, девкого хватило серце умер на работе, у кого інфаркт, інсульт, і так далі. Поэтому профілактика і забота о людях виходить у нас должно быть на первом місці. Звернувся до присутніх і керівник групи радників міністра Юлій Йофе. То, що відбувається на цій території. все поняли, что лимит потери рабочих мест закончен. И нельзя, чтобы закрылась ни одна штука. Однако ситуация, хотя бы как минимум, на момент, пока вот это вы не обратили на это внимание, трех из шести, он практически, они готовились практически закрыть. Так все всяко было, вот я побывал на и на Золотом, 100%. И я думаю, что вот сейчас 20 миллионов на их реанимацию, я за глава группы советников буду советовать Юрию Анатольевичу обязательно скрупулезно получить контроль над регионным отделом, проверить каждую копейку, куда она истрачена. И какую отдачу оно дало. Я думаю, что это надо сделать. Я думаю, что это должно, вот эти все события, должны как бы дать новое дыхание для региона, которые как бы уже привыкли называться отдельно, такие города, привыкли бы называться депрессивными, потому что там закрыли И думать о их возрождении. И я думаю, что то, что намечается, должно быть использовано. Не может, быть, на мой взгляд, и речи о том, что может быть закрыто хотя бы одно В день проведення нарад у Лисичанської брянці Верховна Рада внесла зміни до державного бюджету на поточний рік, збільшивши видатки на технічне переоснащення та охорону праці на вугледобовних підприємствах на півтора мільярди гривень.